Здравствуйте, возлюбленные братья и сестры. В силу чисто технических обстоятельств мы с вами оказываемся между двух воскресений Великого Поста. Первое воскресенье Великого Поста – изгнание из воскресенья изгнания, и второе воскресенье блудного сына. Поэтому я позволю себе коротко остановиться на одном и на другом. Сегодня я посвящу этим событиям свой с вами разговор. Я хотел бы, чтобы мы с вами поняли, что эти события не просто некая мифологема, а они непосредственно отражаются на нашей жизни. Изгнание из рая. Ну, наверное, уж сегодня уже все знают, как это описано в Библии. Кстати сказать, должен одну вещь подчеркнуть, и, наверное, еще не раз об этом буду говорить, что Библия – это уникальная книга, где реальные события соединены с мифологическими, то есть образные, на выражение, и с таким конкретно рациональным, причем соединены неразрывно. Поэтому часто бывает трудно постигнуть текст, где вот по украинской поговорке возьмешь руки, вымаешь вещь, а где образ. И это очень важно всегда осознавать, иначе Библию не понять. Так вот, Библия рассказывает нам, что Господь, создав человека, насадил Эдемский сад, в центре которого были два дерева. Дерево жизни и дерево познания добра и зла. Я не буду сейчас подробно пересказывать все это, вы наверняка это уже знаете. И когда уже змей соблазнил жену Адама, Еву, и уговорил ее вкусить от плодов, она вкусила, и ее глаза открылись, и потом вкусил Адам по ее уговору, и они поняли, что они наги, и мир стали видеть по-другому. Тут я хотел бы на одну деталь обратить внимание, о которой крайне редко говорят. Ева проявила, хотите, любопытство, либо, знаете, плоды были красивые, дерево было желанно, некое. Почему я об этом говорю, чуть попозже поймете. И вот когда перед ними открылась вот эта истина, что они наги, и тут же они услышали глаз Божий и спрятались. Появилось чувство стыда. И Бог понял, что они вкусили от этих плодов, разгневался и удалил их, изгнал их из рая, поставив херувима с огненными мечами у входа в рай, чтобы они уже физически не могли в него войти. Вот здесь точно важно очень понять, что физически в рай уже мы не можем войти как наследники этого, но духовное вхождение перед нами открыто. Я думаю, не случайно рай называют и раем, и Эдемом. Для меня эти слова, значит, рай – это физическое пребывание наших прародителей в раю, а Эдем – это наше духовное возвращение в это же место. Очень важно понять, дорогие мои, что этот процесс пребывания в раю или возвращения в рай изменился. Если до того достаточно было полностью повиноваться Богу, и ты бы пребывал в раю, и дети твои, плодитесь и размножайтесь, говорил Господь Адаму и Еве, человечество пребывало бы в раю, но, вкусив от плода познания добра и зла, отрекшись от доверия Богу, от выполнения Божьей заповеди, мы поставили себя в сложное положение. Теперь возвращение в Эдем возможно только через наше познание мира. И вот в познании мира очень важна одна вещь. Часто задают вопрос об соотношении науки и религии. Вот как раз отчасти это отвечает на вот этот вопрос соотношения.
о познании мира, о развитии научного знания, пожалуй, лучше всего сказал Альберт Эйнштейн. Наука – это удовлетворение собственного любопытства за счет государства, он так сказал. Вот любопытство, любознательность, которая еще обеспечивается государством, влечет людей в дом познания. Вы видите, слава Божья как бы здесь отодвигается. И я возвращаюсь к тому, что сказал. Ева была любопытная нам, и как красиво, как интересно. Плоды, которые могут открыть мне весь мир. И вот это двигатель познания, двигатель научного знания. Сама наука прекрасна, но есть одна особенность. Вот именно из-за того, что двигателем является моя человеческая, ну, скажем так, более красивая любознательность, хотя я бы чаще употреблял любопытство, почему сейчас объяснять не буду, именно это приводит к парадоксальным вещам. Мы исследуем мир, чтобы постичь его, чтобы включиться в него, чтобы его включить в себя. А итогами наших постижений становятся наши противоборства. Люди каждый раз самые лучшие открытия в конечном итоге используют против себя. А в конце XIX века с расщеплением атома великим ученым Резерфордом мы, по-моему, переступили вообще грань познания. Потому что атом, который греки так назвали, как они считали, конечную, неделимую частицу, переступив этот порог, увидев, что и атом не бесконечен, мы вступили в ситуацию, когда даже позитивные наши открытия уже обращаются против человека. Если до этого любое изобретение, сделанное во благо человека, а потом обращалось против него, лук и стрелы, чтобы птичек подбить и накормить друг друга, не успели первую птичку подбить, а уже стреляли люди друг друга. Двигатель внутреннего сгорания, чтобы машины, автомобили создать. Автомобили создали, но вскоре стали создавать танки. Ну и так далее, и так далее, и так далее. Так вот, расщепление атома, получение атомной энергии привело к тому, что даже мирный так называемый атом стал нам враждебным. Самый печальный, яркий пример – это взрыв Чернобыльской электростанции в 1986 году. Но ужасно и другое, что даже не будь этого взрыва, перед человечеством встает проблема, а где захоранивать отходы радиоактивные. То есть мы перешли границу дозволенного. Я понимаю, что сейчас многие могут сказать, что это мракобесие, что мир нужно познавать постепенно, постоянно. Я бы не возражал против этого с одной оговоркой. Если бы познание мира всегда сопровождалось духовным ростом. Духовным ростом. И сам бы человек себя контролировал и знал, где остановить это познание, на что его направить. Таким образом, в поисках рая мы часто, увы, обретаем ад. Что же нужно, чтобы выйти из этой ситуации? И тут можно обратиться к второму воскресенью, которое грядет, следующее воскресенье, блудного сына. Притча о блудном сыне самая популярная, наверное, в культуре, в христианской культуре. На эту тему написано много картин, музыкальных, литературных произведений. Потому что эта притча непосредственно о нас с вами. Я позволю себе прочитать начало этой притчи, касающейся младшего сына, главного нашего героя. А старшим пока говорить не будем. Евангелие от Луки, глава 15. Еще сказал, у некоторого человека было два сына. И сказал младший из них отцу: «Отче, дай мне следующую мне часть имения». И отец разделил им имение. По прошествии
немногих дней младший сын собрал все, пошел в дальнюю страну и там расточил имение свое, живя распутно. Когда же он прожил все, настал великий голод в той стране, и он начал нуждаться. И пошел, пристал к одному из жителей страны той. А тот послал его на поля свои пасти свиней. И он рад был наполнить чрево своего рожками, которые ели свиньи, но никто не давал ему. Придя же в себя, сказал: сколько наемников у отца моего избыточным хлебом, а я умираю от голода. Встану, пойду к отцу моему и скажу ему: отче, я согрешил против неба и перед тобою, и уже недостоин называться сыном твоим. Прими меня в число наемников твоих. Встал и пошел к отцу своему. Вот я пока остановлюсь здесь, дорогие мои, потому что я хочу продолжить эту притчу на следующей неделе, вот, после воскресенья. А сейчас хочу обратить ваше внимание на следующее. Посмотрите, задумайся на слова: отдай, отец, мне предчитающийся мне половину. Что это с другими словами значит? Когда мы получаем наследство? Когда уходит наш отец. Значит, фактически младший сын сказал: умри. И потом он уходит, забирает свой сад и уходит в дальнюю страну и расточает в блуднице. Неинтересные слова. И когда он расточил все, в той стране настал голод. Как это похоже на историю нашего российского отечества в советский период. Советская Россия отреклась от Бога, и богатейшая страна в мире обрела нищенское существование. Единственное, чем мы были богаты, это мы были богаты оружием, военной силой. И бряцали об этом перед всем миром. И человек растерялся, он хотел что-то изменить, но никто ему не давал возможности это изменить. И дальше такая фраза, помните? И придя в себя, он решил пойти к своему отцу, придя в себя. О чем это говорит? Это говорит о том, дорогие мои, что когда мы с вами здоровые физически, вроде бы умные и прочее, но если мы вне Бога, если мы отреклись от Отца, сказали: отдай мне свой кровь, то мы вышли из себя, мы уже не в себе. А теперь посмотрите сначала в зеркало, потом посмотрите вокруг и позадумайтесь, в себе ли этот мир или не в себе. Тут я невольно затрагиваю популярную сейчас во всем мире тему коронавируса. Китайские ли мыши здесь виноваты, или какие-то злобные биологи? Чьими руками это сделано, это не важно. Важно, что это зло появилось из-за того, что мы не в себе, дорогие мои. Не в себе. И надо, как младший сын, встать и пойти к отцу. И что дальше? И дальше сказать ему: отче, я согрешил перед небом и перед тобой, и недостоин уже быть твоим сыном. Прими меня в наемники свои. Вот это очень важно. Изменение жизни. Приход к Отцу Небесному возможен только через покаяние. Но тут я вынужден немножко прочесть дальше, потому что важный момент. Встал и пошел к отцу своему. Встал и пошел. Это, пожалуй, единственный случай, когда мы должны, не Бог за нас, а мы должны проявить свою волю быть с отцом. Встал и пошел к отцу своему. Это очень важно. Есть такой момент. Без решения встать и пойти к отцу мы этот шаг не сделаем. Поэтому, пожалуйста, дорогие мои, задумайтесь над своей жизнью. Потому что изменить мир можно только одним способом. Изменив свое отношение к миру. Или, скажем, более глобально, изменив свое отношение к Творцу мира, к Богу. Изменив себя, мы изменяем мир. Храни вас Господь.